быть богатым, но не красть, конечно, если так возможно, да? Понимаете? Начнем с декларации городского головы Алексея Бакая. В 2014 году Алексей Анатольевич задекларировал чуть больше полумиллиона гривен общего дохода. Для сравнения, в 2013 чиновник был богаче почти на 400 тысяч гривен. Самый большой куш в прошлом году мэр Бердянска получил от отчуждения движимого и недвижимого имущества – 341 511 гривен. Чуть больше 115 тысяч Алексей Бакай получил в качестве страховых выплат. Выплат. На банковском счете городского головы лежат 97 тысяч гривен. Кстати, такая же сумма, как и в 2013-м. Заработная плата градоначальника составила 86 753 гривны за отчетный период, то есть приблизительно 7 200 гривен в месяц. Как видим, зарплата для Алексея Анатольевича не на первом месте и составляет порядка 16% от его совокупного дохода в прошлом году. Кроме этого, в собственности Алексея Бакая, как и два года назад, находятся семь земельных участков общей площадью свыше 16 гектаров. Два дома площадью более чем 750 метров квадратных, два гаража по 20 и 18 квадратных метров, квартира на 160 метров и другое недвижимое имущество на более чем 2000 квадратов. Ездит по суше Алексей Анатольевич на автомобиле Toyota AJ Cruiser 2010 года выпуска, а по воде – на двух катерах и гидроцикле. Городской голова и в 2013, и в 2014 году в своих декларациях не указал ни одного члена своей семьи, что является грубым нарушением закона Украины об основах предотвращения и противодействия коррупции. У Алексея Анатольевича два сына, Дмитрий, который является депутатом городского совета, и Алексей, который, если верить информации на его страничке в социальной сети Facebook, работает в ДП Укртрансгаз НАК Нефтегаз Украины. Также у Алексея Бакая есть Жена Валентина. Именно на супругу и младшего сына Дмитрия записан практически весь семейный бизнес. Валентина и Дмитрий Бакай являются учредителями таких фирм, как ООО, Азов Гидробут выполняла работы по намыву пляжа на средней косе, ООО, Укрбудинвест ИК, ЧП Абат, он же райский уголок, транспортная фирма Абба и так далее. Более того, есть подозрение, что городской голова не задекларировал автомобиль, который появился у него предположительно в середине лета. 2014 года. Алексей Бакай был замечен за рулем внедорожника, Toyota люкс Ну скажи, скажи, если знаешь, что ты. Это еще мы расслабились. Второй самый богатый человек в Бердянском исполкоме после мэра его заместитель Анатолий Степаненко. Его доход за 2014 год составил 277 988 гривен, из которых зарплата всего 36,5 тысяч. Самую большую сумму в 160 тысяч гривен Анатолий Анатольевич получил от отчуждения движимого и недвижимого имущества. Еще чуть больше 60 тысяч значатся в декларации как другие доходы. Без малого на 20 тысяч гривен пополнили кошелек чиновника страховые выплаты. При доходе более чем в четверть миллиона гривен Анатолий Степаненко не побрезговал взять из городской казны 500 гривен материальной помощи. В собственности Анатолия Анатольевича находятся два земельных участка площадью 99 и 1000 метров квадратных, два автомобиля Mazda и Volkswagen Touareg, ни дома, ни квартиры, судя по документам, у заместителя городского головы нет. А вот для секретаря горсовета Ирины Купцов прошлый год однозначно можно назвать удачным. Тяжелое положение в стране Ирине Николаевне не помешало приумножить свой капитал на без малого 200 тысяч гривен. Ее общий доход за 2014 год составил 212 266 гривен. Несмотря на очень частые болезни, секретарь горсовета получила из казны почти 67 тысяч заработной платы. Львиную долю доходов 90 тысяч гривен в семейный бюджет Ирины Купцовой принесли 9 еще 55 тысяч она заработала на продаже движимого и недвижимого имущества. Чиновник также владеет ценными бумагами на сумму 300 тысяч гривен, двумя автомобилями имеет 18 соток земли. Ни дома, ни квартиры, ни даже гаража у Ирины Николаевны нет. Мы рассказали вам о самых богатых чиновниках мэрии Бердянска. А в завтрашнем материале речь пойдет о тех слугах народа, кто якобы живет на одну зарплату. Это заместители городского головы Сергей Матвеев, Александр. Александр Свидла и управ делами исполкома Наталья Гончарова.